Еще одна интересная вещь, которую я заказала не для себя, а для своей подруги, это вот такой вот аппарат для измерения сердцебиения ребенка. Для меня было удивительно, что такие аппараты существуют. В общем, вы в домашних условиях можете послушать сердцебиение своего ребенка. Это очень круто. Здесь есть еще несколько дополнительных функций, я их все подпишу. Если вы тоже в интересном положении и хотите все держать под контролем, то вот такая классная вещь, я думаю, вам пригодится.